Моя душа, я помню, с детских лет чудесного искала. Я любил все обольщения света, но не свет, в котором я минутами лишил. И те мгновения были мук полны, и населял таинственные сны этими мгновениями. Но сон, как мир, не мог быть ими омрачен. Как часто силой мысли в краткий час я жил века и жизнью иной, и о земле позабывал, не раз тревожный, печальной мечтой я плакал. Но все образы мои, предметы мнимой злобы и любви, не походили на существенных. О нет, все было ад и небо в них. Холодной буквой трудно объяснить парение дум. Нет звуков у людей довольно сильных, чтобы изобразить желание блаженства. Пыл страстей возвышенных я чувствую, но слов не нахожу, и в этот миг готов пожертвовать собой, чтоб как-нибудь хоть тень их перелить в другую грудь. Известна слава, что они, а есть у них над мною власть, и мне они велят себе на жертву все принесть. И я влачу мучительнее дни, без цели, оклеветан, одинок, но верю им, неведомый пророк мне обещал бессмертие, и живой я смерти отдал все, что дар земной. Но для небесного могилы нет. Когда я буду прах моей мечты, хоть не поймет их удивленный свет благословить. И ты, мой ангел, ты со мною не умрешь. Моя любовь тебя отдаст бессмертной жизни вновь. С моим названием станут повторять твое, на что им мертвых разлучать. Погибшим люди справедливый, сын боготворит, что проклинал отец. Чтоб в этом убедиться, до седин дожить не нужно, есть всему конец. Немного долголетний человек, цветка, в сравнении с вечностью их век равно ничтожен. Пережить одна душа лишь колыбель свою должна. Так и ее создание иногда на берегу реки. Один забыть я наблюдал, как быстрая вода синее гнется волны, как шипит над ними пена белой полосой. И я глядел, и мыслью иной я не был занят, и пустынный шум рассеивал толпу глубоких дум. Был я счастлив, когда б я мог забыть, что незабвенно женский взор причину стольких слез, безумств, тревог, другой владеет ею с давних пор. И я другую с нежностью люблю, хочу любить и небеса молю о новых муках, но в груди моей все жив печальный призрак прежних дней. Никто не дорожит мной на земле, и сам себе я в тягость, как другим. Тоска блуждает на моем челе. Я холоден и горд, и даже злым в толпе кажусь. Но ужель она проникнуть дерзко в сердце мне должна? Зачем ей знать, что в нем заключено? Огонь или сумрак там, ей все равно. Темно проходит туча в небесах, и в ней таится пламень роковой. Он, вырываясь, обращает в прах все, что не встретит. С дивной быстротой блеснет и снова в облаке укрыт. И кто его источник объяснит? И кто заглянет недра облаков? Зачем они исчезнут без следов?
грядущее тревожит грудь мою. Как жизнь окончу, где душа моя блуждаться суждена, в каком краю любезнее предметы встречу я. Но кто меня любил, то голос мой услышит и узнает, и с тоской я вижу, что любить, как я, порок, и вижу, я слабей любить не мог. Не верят в мире многие любви, и тем счастливы. Для иных она желание, порожденное в крови, расстройство мозга или видение сна. Я не могу любовь определить, но это страсть сильнейшая. Любить необходимость мне, и я любил всем напряжением душевных сил. И отучить не мог меня обман. Пустое сердце ныло без страстей, и в глубине моих сердечных ран жила любовь, богиня юных дней. Так в трещине развалин иногда береза вырастает, молода и зелена, и взоры веселит, и украшает сумрачный гранит. И о судьбе ее чужой пришлец жалеет, беззащитно предана порыву бури зною. Наконец увянет преждевременно она, но с корнем не сторгнет никогда мою березу вихрь. Она тверда, так лишь разбитым сердцем может страсть иметь неограниченную власть. Под ношей бытия не устает и не хладеет гордая душа. Судьба ее так скоро не убьет, а лишь бунтует мщением дыша. Против непобедимой много зла она свершить готова, хоть могла составить счастье тысячи людей. С такой душой ты Бог или злодей? Как нравилось всегда пустыни мне, люблю я ветер нежных холмов и коршуна в небесной вышине, и на равнине тени облаков. И Армани знает резвый здесь табун, и кровожадней чешется летун под синевой, и облака степей свободней как-то мчится и светлей. И мысль о вечности, как великан, человека поражает вдруг, когда степей безбрежный океан синеет пред глазами. Каждый звук гармонии вселенной, каждый час страдания или радости для нас становится понятен, и себе отчет мы можем дать своей судьбе. Кто посещал вершины диких гор, тот свежий час, когда садится день, на западе светило видит взор, и на востоке близкой ночи тень. Внизу туман, уступы и кусты, кругом все горы чудной высоты. Как после бури облака стоят, и странные верхи в лучах горят.
И сердце полно прежних лет, и сильно бьется пылкая мечта, приводит в жизнь минувшего скелет, и в нем почти все та же красота. Так любим мы глядеть на свой портрет, хоть с нами в нем уж сходства больше нет, хоть на холсте хранится блеск очей, погаснувших от времени и страстей. Что на земле прекрасный пирамид природы, этих гордых снежных гор, не переменит их надменный вид ничто, ни слава царств, ни их позор, а ребра их тропятся темных туч толпы, и молнией отвивает луч вершины скал. Ничто не вредно им, кто близ небес, тот не сражен земным. Печален степи виде без препон, волнуя лишь серебряный ковыль. Скитается летучий аквилон, и пред собой свободно гонит пыль. И где кругом, как зорко не смотри, встречает взгляд березы две или три, которые под синеватой мглой чернеют вечером вдали пустой. Так жизнь скучна, когда парения нет, в минувшее проникнув, различить немало дел мы можем. В цвете лета на душе не будет веселить. Мне нужно действовать, я каждый день бессмертным сделать бы желал, как тень великого героя, и понять я не могу, что значит отдыхать. Всегда кипит и зреет что-нибудь в моем уме, желание и тоска тревожит беспрестанно эту грудь. Ну что ж, мне жизнь все как-то коротка, и все боюсь, что не успею я свершить чего-то. Жажда бытия во мне сильнее страданий роковых, хотя я презираю жизнь других. Есть время, леденеет быстрый ум, есть сумерки души, когда предмет желаний мрачен, усыпление дум меж радостью и горем полусвет. Душа сама собою стеснена, жизнь ненавистна, но и смерть страшна. Находишь корень мук в себе самом, и небо обвинить нельзя ни в чем. Я к состоянию этому привык, но ясно выразить его не мог. Ни ангельский, ни демонский язык, они таких не ведают тревог. В одном все чисто, а в другом все зло. Лишь человека встретиться могло священное с порочным. Все его мучения происходят от того. Никто не получал, чего хотел и что любил. И если даже тот, кому счастливый небом дан удел, в уме своем минувшее пройдет, увидит он, что мог счастливей быть, когда бы не умела отравить судьба его надежды. Но волна к брегу возвратиться не сильна. Когда гонима бурей роковой шипит и мчится с пеною своей, она все помнит тот залив родной, где пенилась в приютах камышей. И может быть она опять придет в другой залив, но там уж не найдет себе покоя. Кто в морях блуждал, тот не заснет в тени прибрежных скал. Я предузнал мой жребий, мой конец, и грусть тиранная на мне печать. И как я мучусь, знает лишь Творец, но равнодушный мир не должен знать.
И не забыть умру я, смерть моя ужасно будет. Чуждые края ей удивятся, а в родной стране все проклянут и память обо мне. Все нет, не все создания есть одно, способное любить, хоть не меня. До этих пор не верит мне оно. Однако сердце, полное огня, не увлечется мнением, и мое пророчество припомнит у нее. И взор теперь веселый и живой напрасно туманится слезой. Кровавая меня могила ждет, могила без молитв и без креста, на диком берегу ревущих вод. И под туманным небом пустота кругом, лишь чужестранец молодой, невольным сожалением и молвой и любопытством приведен сюда, сидеть на камне станет иногда. И скажет, отчего не понял свет великого, и как он не нашел себе друзей, и как любви привет к нему надежду снова не привел. Он был ее достоин, и печаль его встревожит. Он посмотрит вдаль, увидит облака с лазурью волн, и белый парус, и бегучий челн, и мой курган любимые мечты мои подобны этим. Сладость есть во всем, что не сбылось. Есть красоты в таких картинах, только перенесть их на бумагу трудно. Мысль сильна, когда размером слов не стеснена, когда свободна, как игра детей, как арфы звук в молчании ночей.